some comments about today's game um, it was a hard-fought game uh, i created both teams you know sharkassi came in really played hard and um, you know um, what about your game today you know i just was trying to be aggressive you know just do whatever it took to help my team get the to win today um, <laughs> we uh you know we dropped one on on friday and you know we was kind of just basically going over things that we did wrong and just, just try to you know correct them in this game

Мы сыграли 8 игр, это его лучший раз, это 8 игр. So games, game, the... Мы играли 9 игр, это лучший бы хотели видеть, что это за весь сезон еще то Но фанаты хотят больше чем Спасибо. <laughs> Thank you. <laughs> Can you play basketball today? Um, it depends. You know, I got to take what the defense gives me. Um, you know, today I seen a lot of lanes where I was able to, you know, attack the rim, and you know, my coach wanted me to be more confident in my shot, and you know, instead of me, you know, just trying to always attack, you know, trying to open the defense up, shoot the jump shot, and today it was falling. <laughs> Впевнені китки і має місцеві гри дуже залежить від того, хто проти мене захищається. Сьогодні бачив дуже багато можливостей для атаки, і завдяки цьому я якраз добув свої більшість своїх качок. А ще з того що він дуже хотів можливості від трьохкових, але you have some, some possibilities for three point shots, but you didn't show you didn't throw. Why? Um. I mean at first I just it was all about you know confidence I didn't have no confidence in myself but um, you know it comes with practice I got to just get in the gym and you know just put up shots where I feel more confident to take them in the game. Хорошая игра. Ну, мне понравилась в первую очередь защитой нашей. Вторая половина 25 очков. Команда забила соперника. Вот. Удалось достучаться до ребят в перерыве. Что только защита сможет принести успех. Поэтому 12-13-12 очков, в принципе, это очень хороший результат для такой команды, как... Черкасы. Имея таких сильных игроков, довольно-таки неплохо мы выглядели сегодня в защите. Ну и плюс подбор. Два человека сделали практически все подбор. Пирсон и Питерсон. Два дабл-дабл. Хорошая игра больших. Другой человек. 25-й пропустил еще до Митрополоса, но Правда, наверное, я где-то что-то сделал не так. да. Я дал отдохнуть ряду игроков и немножко потеряли рисунок игры. Ну, вот. Не можем мы играть в пятером, в шестером, надо расширять состав. Вы видели и по первой игре с Николаевым, выглядели уставшие. Ребята, и надо расширять состав, надо давать больше игрокам играть, естественно, вызывает некоторые провалы. Но на концовку мы выглядели сегодня свежее. Я думаю, что это оправдалось. Райан сказал, что вы провели работу над помолками после игры с Миколаевым. Как это выглядело за два дня, что мы изучили майже... Я... Лечить, майже... Но... Да, был... да есть над чем работать, вы понимаете, 16-1 первая игра с Николаем, 16-2 вторая, ребята говорят, ну видите, тренер, мы же работаем, мы <laughs> потихонечку увеличиваем процент, вот, но... В основном вся проблема именно в голове. Не столько каждый игрок имеет свои амбиции и распределение ролей на площадке ну вот, правильное приводит к правильному результату. Поэтому сегодня нам это удалось. По предыдущей игре могу сказать, что очень много тянули на себя, в одиночку пытались решить исход матча. Сегодня сыграли более-менее ровненько. Пять человек набрали больше десяти очков, то есть даже шесть, наверное. Вот. Довольно-таки ровное нападение было. Перегорел очень большое желание. Сегодня настраивался он на персональную игру с Томасом. Мы его ставили, и... потому что ну, игру Томаса не знают американцы, но я имею в виду так, как Лемик уже отыгравший в чемпионате, и поэтому мы основная задача была нейтрализация, и он завязал борьбу, нахватался быстро фолов, поэтому может быть так невыразительно выглядел, а в принципе со своей задачей я считаю, что он справился. Вот. Было у меня опасение, что в этой позиции будет Пирсон слабее, но проявил характер, был настоящим мужиком на площадке. Перед выездом в Донецк вы сказали, что справедливый потенциал команды будет видно после выезда в Донецк. Уже произошли две игры в Донецкой области, две игры домашние. Какой потенциал был верный? Ну, потенциал, я думаю, выиграть у Донецка чего-то стоит. Он подтвердил себя. Мы в прошлом году из Киева ни разу не приезжали с победой. Мы съездили, добыли победу над Киевом. Пусть там не в лучшей форме команды на сегодняшний день, но я вам могу сказать, нелегко это далась победа. И в Донецке мы взяли победу. Единственное, что упустили свои очки с Николаем. Будем брать их на выезде. Ильич, тренер МАФ очень на судейство. В принципе, сказал, что команды сегодня не играли в равных условиях. Мне тяжело сказать, у меня тоже были ряд каких-то спорных вопросов к судейству, но я стараюсь не обращать на это внимания. И... Ну, я не думаю, что основной камень преткновения был сегодня судейство. И я вообще не разговариваю на эту тему. Вы знаете мою позицию. И я всегда стараюсь нач начинать с себя, с команды. Ну, за счет чего? С Кольевичем я работал в Черкасских мафах, я знаю его сильные и слабые стороны, поэтому против него мы работали именно так, как он не любит, чтобы против него играли. Ну вот, Любичич, ну не знаю, может устал сильный игрок, но вот, показывал довольно-таки неплохую, и сегодня, по-моему, самое маленькое количество очков, которое он набрал за все предыдущие игры. Вот, я думаю, что это работа, персональная работа э, Джина, который играл с ним и нейтрализовал его. Данте Слонсон, а Бакс, Кто сильнейший? Ну, тут э, вопрос. Я думаю, что Солнце сильнее. Не понимаю, почему вы это спрашиваете. Если бы у меня была возможность что-то изменить, я бы, думаю, не изменил. Это я... В определенных рамках нахожусь, я не могу перейти. Я вам предлагал в прошлом году, предлагал в прошлом году. Хотите усилиться, давайте сбросимся. Какие проблемы? Я готов рассматривать любые предложения. Ну. Пирсон сыграл в свою игру, да и Лобард сыграют стабильно. Есть еще потенциал, как бы, там, надо увеличить состав. Вы правильно сказали про Пирсона. Я не скажу, что это его одна из лучших игр. Он на выезде из четырех игр в трех играх забивал по 17 очков в каждой игре. Он провалил немножко Мариуполь. Если бы он помог бы там, может быть, мы более достойно выглядели бы с Мариуполем. Но вот, то есть у него потенциал есть сегодня. Питерсон довольно-таки неплохо выглядел. Дайкс сегодня наконец-то показал свою игру, потому что блекло выглядел он с Николаевым. Есть за расчет расширения состава, я думаю, что не востребован Близнюк, не востребован Носноч, не востребован Дзюба, не востребован Шестуха. Я думаю, что пока не нашел своей игры Авдиенко, я думаю, вот это резерв, который нам надо, над которым надо работать. Нет, это, это норма. Норма 12, не выходите из 12.